Привет, ребята! У меня сегодня на канале очень интересный гость. Это наша новая рубрика и продолжение нашей рубрики Fit-блог. И сегодня у меня в гостях Just Lady, Дианочка, которую я очень много и долго смотрю. Честно, ты даже не представляешь, как долго я тебя Серьезно? смотрю. Я помню твои первые видео, когда у тебя было, может быть, или 3 или 4 ролика всего лишь на канале. Обалдеть. И я помню, я оставила тебе комментарий: Диана, продолжай снимать, у тебя есть успех в YouTube. Может, ты даже этого не помнишь, но я это помню. И очень рада то, что ты побываешь у меня сегодня в видеоролике. Мы с тобой уже снимали совместное видео, но это все было так. Смотрите видео на канале Дианы. На расстоянии. Поэтому мы сейчас с тобой второй раз уже вместе встречаемся, и я очень-очень рада, что мы сможем теперь тему спорта, тему пресса затронуть вот так вот вместе рядышком. Так что сегодня мы с Дианой позанимаемся вместе и попробуем упражнения на пресс, которые можно сделать вдвоем, то есть в паре. Я думаю, это будет очень интересно. Для тебя такой опыт небольшой, может быть, какие-то нюансы мы объясним. И также я хочу задать тебе некоторые вопросы, которые могут быть интересны твоим зрителям тоже. Давай, с удовольствием. Я готова ко всему сегодня. Да. У меня первый вопросик к тебе. Как ты все успеваешь? Ты очень творческий человек, наверное, какую зону творчества не взять, ты везде все успеваешь, при этом отлично, хорошо выглядишь, всегда стройная, всегда подтянутая, и, наверное, не из многих блогеров, то есть та, которая действительно держит свою форму. Вот, может быть, у тебя есть какие-то секреты, поделись им. Во-первых, спасибо большое за комплименты. Конечно, я всегда стараюсь стремиться к большему и к лучшему, потому что ничего не бывает идеального, и я к себе так достаточно самокритична. Но, тем не менее, почему у меня все получается совмещать и успевать? Это потому, что я расставляю правильно приоритеты в своей жизни, и у меня есть моя любимая работа, мой любимый блог, и здоровье, спорт. Я просто без спорта жить не могу, потому что спасибо большое моим родителям за то, что приучили меня с самого раннего детства, с 4 лет заниматься. Я занималась профессионально бальными танцами, я тренировалась очень много, это было там по 5 раз в неделю, очень сложные тренировки, и так было до 15 где-то лет, пока я не получила травму ноги и не перестала заниматься, но я привыкла просто заниматься спортом, и именно танцами, я очень люблю танцы, и я всегда выделяю время на спорт, и даже если у меня нет времени, бывает такое, что я летаю каждую неделю по несколько раз, и я просто в отелях, я работаю там до ночи на студии, и нет возможности пойти в зал или на танцы, я перед сном возле кроватки упала на пол и качаю пресс. Для этого есть множество всяких приложений в айфоне, которые помогают просто составить эти разнообразные такие упражнения. И качаю попу, качаю ноги, пресс, включаю, кстати, Танюшины видео часто, у меня есть некоторые скачанные на айфоне. Допустим, на пресс я обожаю твою тренировку, у нее там есть 5-минутка такая. И я делаю, да, потому что всегда хочется быть в форме, и мне нужно по профессии выглядеть хорошо всегда, конечно, поэтому я всегда выделяю этому время. Ну что, давай наконец-то я тебя помучаю немножко, и тебя тоже, это будет наша совместная тренировка. Мы ложимся на коврик, и первое упражнение будет очень простое. Упираемся ножками вместе, сзади тебя гантель, бери гантельку. Опять же, не боимся какого-то дополнительного веса, огромные кубы вы себе точно не накачаете. Итак, берем гантель вот таким образом, чтобы потом легче было ее передать. Опускаемся вниз, то есть у нас работает пресс. Встаем и выжимаем гантель над головой. Делаем выдох. И теперь отдаем гантельку, меняемся. Опускаемся. Опять наверх, наверх и меняемся. То есть у нас здесь работает пресс, когда мы опустились. И наверх у нас работают плечи. Меняемся. Это очень веселое упражнение, которое можно делать вместе. И когда вы делаете упражнения вместе, это, знаете, вот сколько бы вы ни считали, это все проходит как за 1 секунду. Хоть 50 повторов сделаешь. Опускаемся, поднялась, выдох. Всегда следим за дыханием, потому что это очень важно, в особенности в упражнениях на пресс. Есть. И последний раз делаем. Поднялись, выше. Поменялись и поменялись. Все-таки я уверена, что у каждой девушки есть какая-то проблемная зона или хотя бы на что она обращает внимание и над чем постоянно хочет работать. К примеру, у меня это талия. Ну вот у меня такой вот бздык небольшой. Есть ли у тебя какая-то проблемная зона и есть ли у тебя зона, над которой ты больше всего гордишься? То есть тебе не нужно морочиться над этим, и она постоянно хорошо выглядит. Есть. У меня есть и как ты говоришь, бздык, и есть хорошие зоны, которыми я горжусь. И зон, которыми я горжусь,
это моя попа и мой пресс. Это те две зоны, которые всегда все обращают внимание, я знаю точно, и которыми я действительно горжусь, потому что я всегда занималась, упражнялась, достигла результата, и он у меня держится, слава богу. По поводу бздыков, у меня есть один бздык, который я просто не могу даже об этом говорить без слез. Это вот эта внутренняя часть бедра. Я так хочу, чтобы она была более подтянутая, и я очень делаю много упражнений, и все равно не могу добиться вот того результата, о котором я мечтаю. Ну, надеюсь, что это в скором времени случится. Это главное время. Вот на все нужно время, и Да, тогда да. будет и результат. терпение. Это самое сложное. Теперь смотри, мы немножко с тобой поворачиваемся в эту сторону и делаем обыкновенный велосипед. То есть опускаем корпус вниз, руки за голову, не тяните шею. Вы не должны тянуть ее подбородок к груди, потому что у вас будут работать не мышцы пресса, а вы будете держать себя вот шеей. То есть расслабили шею и делаем теперь велосипедик. Раз, два, раз, два. Немножко приподнимаем корпус для того, чтобы почувствовать вот эту переднюю мышцу вашего пресса. И дыши. То есть выдох, выдох. Ноги тоже мы не кладем на пол. Старайтесь делать всегда в одном темпе. Это как-то заряжает сразу же. Может, ты Это точно. Молодец, остановились. А как ты думаешь, нужен ли тренер на первом пути любого человека, любой девушки для достижения результата? Или же все-таки можно как-то самостоятельно дойти до своего результата, о котором мечтаешь, то есть без постановленной техники? Вот как ты думаешь? Я думаю, что профессионал обязательно нужен первое время, потому что как бы мы ни разбирались, да, можно по YouTube-видео очень досконально все выучить, изучить и так далее, но когда ты теоретически воспринимаешь информацию, потом ты приходишь и начинаешь все это пробовать практически, и ты себя со стороны не видишь, ты можешь все понимать, ты можешь это чувствовать как бы, но со стороны всегда виднее, что ты делаешь правильно, а что нет, и профессионал должен быть рядом, чтобы вы себе не сделали там, не добились одного результата и не сделали другую проблему. Это очень часто бывает, у меня есть очень много друзей, которые пришли в зал, такие там 100 килограмм на себя взяли, ой, я все могу, и потом просто сделали себе там, кто грыжу себе наработал, кто сорвал себе спину, и я считаю, что это не стоит того абсолютно. Лучше постепенно, даже многие упираются в проблему финансовую, что тренера достаточно дорого стоят, но всегда, во-первых, можно найти друзей тренеров, которые бесплатно вас проконсультируют, во-вторых, во многих залах, я знаю, есть бесплатные первые консультации, и плюс ко всему, один раз лучше заплатить тренеру, который вам покажет, вы все внимательно запишите, запомните, и потом зато у вас не будет никаких проблем со здоровьем, потому что вы потом больше денег потратите на то, чтобы все это восстановить. Это правда, да. Просто я тоже уже очень-очень много девчонкам говорю о том, что вы как-то, даже мои видео, многие занимаются, но со стороны они даже не смотрят на себя в зеркало даже. Я даю такой совет еще, просто снимите себя на телефон, то есть посмотрите на свою технику и сравните как бы с тем, как правильно делается, как неправильно делается, и вы сами хотя бы увидите. И даже если вы идете к тренеру в тренажерный зал, то какие-то нюансы, над которыми вы сомневаетесь, спросите у него. То есть всегда нужно досконально добиться какой-то техники, потому что очень сложно еще раз переучиться. Вот ты делаешь что-то неправильно, и тебе говорят, вдруг нужно вот так вот делать, твое тело уже как-то не так ощущает нагрузку. Более того, это касается даже танцев. Если вы хотите профессионально заниматься каким-то видом танцев, то, например, я знаю по себе, как бальник, что если ты что-то сам заучил неправильно, очень тяжело потом переучиться. Но обязательно нужно спросить у тренера, правильно я это делаю или нет, чтобы вас на каком-то этапе все-таки остановили и исправили. Так что это очень важно. Да. Теперь мы делаем упор руками. И смотри, тоже шею не отрываешь. Видишь, ты ее не отрываешь и смотришь всегда только вверх. Теперь мы подняли ногу, одна у нас согнута в колене, и теперь поднимаем таз. Поменяли ножку, вторая нога и как можно выше. То есть работает уже нижняя часть пресса. Выдох наверху, поменяли. Чувствуешь? Да. О, это хорошо. Да. Есть. Поменяли. И еще последний раз. Молодцы.
Опускаем ноги. О, уже припекает немножко. Хотя мы делаем просто якобы для того, чтобы вам показать, но на самом деле каждое упражнение хотя бы по 20-25 повторов. Это идеальное повторение, идеальный такой промежуток повторов для того, чтобы почувствовать мышцы. А следующий вопросик. Как ты думаешь, для тебя что эффективнее или что тебе больше нравится? Железо, то есть тренировка в тренажерном зале с дополнительным весом, таким, чтобы постоянно была прогрессия, или же легкий фитнес в стиле пилатеса, или же танцы, вот что по тебе? Лично для меня, как все происходит, я не люблю йогу, пилатес, потому что для меня это слишком спокойно. Я очень темпераментная, мне очень тяжело себя посадить и сидеть. Пока все там дышат, я уже придумываю новую песню, я уже сочиняю стихи, я уже там написала себе какой-то роман в голове, потому что я не могу, у меня мыслительный процесс, это плохо. Конечно, я приду к этому со временем, но мне кажется, это или с возрастом придет, или когда я вот сама дорасту до этого. Я обожаю танцы. Вообще, железо я, конечно же, тягала. Какой-то период времени я прям в тренажерном зале там очень упорно трудилась, но я поняла, что это не мое в том плане, что у меня нету какой-то суперзадачи, то есть у меня нет прям проблемных зон, которые мне нужно исправить. Если у вас есть такие зоны, то мне кажется, с помощью зала можно быстрее себя привести в форму, но у меня нет такой задачи, поэтому я должна кайфовать от процесса, и кайфую я, конечно, от танцев. Я хожу на разные абсолютно стили, я хожу на все подряд, грубо говоря, и я кайфую именно от того, что я чувствую музыку, от того, что танцы — это не только физические упражнения, от того, что танцы — это ощущение себя, музыки, это выражение себя, какая-то творческая такая тоже реализация. И для меня это очень важно. И так как я занималась раньше профессионально бальными танцами, я со слезами на глазах смотрю постоянно соревнования и понимаю, что я не могу без этого жить. Поэтому для меня однозначно это танцы. Да, тоже очень многие вопросы задают: Таня, я не люблю спорт. А что такое спорт? Это настолько много границ в этом. Это и танцы, опять же, те же тренажерные залы, фитнес и пилатесы. Просто кто-то приходит на одну тренировку, допустим, в тренажерный зал и понимает, что это ему не нравится. А вот это все попробовать. Может, что-то да ваше будет. Просто нужно это пробовать. Правда. Очень много видов спорта есть разных, и даже те же танцы есть настолько разные. Есть на пилоне, извините, что показывают, труба есть. Вот, есть танцы на пилоне, есть танцы, там, брейк-дэнс, есть хип-хоп, а есть какие-то женственные, есть стрип-пластика. То есть есть настолько вот многогранный вообще на самом деле этот спорт весь, даже танцевальный, что можно выбрать на любой вкус, мне кажется. Это точно. Ну что, и следующее упражнение очень интересно, оно мне безумно нравится. Мы пододвигаемся еще близко, вот так вот, да, поднимаем ножки и хватаемся руками. И смотрите, теперь наши попы на разном положении. Мы поднимаем таз и меняемся, вот, да, поменялись. Опять голова у нас прижата, мы не смотрим, не поднимаем нашу голову. Есть, повыше таз. Выдох. Сложно, да? Гораздо сложнее, чем просто. Да. Главное контролировать, чтобы друг друга не... Да. И последний. Есть. Отличное упражнение, его можно делать вообще в любом месте, в любое время. В любом месте, главное, на пляже это не делать, эти зрители. Почему-то в основном я и видела, как это упражнение делают на пляже. Это очень эффектно смотрится. Особенно, если вы придете с подружками в тренажерный зал и начнете его делать, поверьте, вас заметят все. Следующий очень интересный и, наверное, долгожданный вопрос для твоих подписчиков. Как же ты питаешься? Какого принципа придерживаешься в питании? Правильное питание? Или же любишь себя побаловать чем-то? Ох, Таня, я всегда избегаю этого вопроса, потому что меня каждый день спрашивают о моем питании. Я просто, если честно, не знаю, как правильно сформулировать, как я питаюсь, потому что, в принципе, я питаюсь здорово достаточно, но это не какое-то строгое питание, я вот смотрю на Таню, если честно, я так восхищаюсь тем, что вы делаете с Димой, потому что вы встаете, вот это варите, все готовите, все там по времени, там по Ты граммам. плохо знаешь меня. Да, ну, по крайней мере, в видео я это наблюдала, и я постоянно смотрю, думаю, блин, класс. У меня такой ритм жизни просто, что я не могу себе это позволить. Я дома вообще не нахожусь, поэтому, чтобы что-то приготовить себе, это для меня прям вау, праздник.
Как я вообще питаюсь? Я стараюсь ежедневно, каждый момент, когда я прикасаюсь к еде, делать просто выбор всегда в более здоровую сторону. То есть, понятное дело, что в моей жизни присутствует иногда Макдональдс, иногда какие-то шоколадки, конфетки. Сладкое ем обязательно, потому что мне нужно много энергии, я очень активная, я очень много всего делаю, поэтому мне нужно много энергии. Я кушаю там какие-то сладкие вещички, но, опять же, знаешь, периодами мне нравится что-то там, я не знаю, какие-то круассаны, а потом периодами я только сухофрукты ем. То есть это все зависит от ощущения своего тела, я стараюсь себя всегда слушать. Но я, на что у меня табу, это на газированную воду. Я не пью никакие вот эти сладкие всякие кока-колки, только с Макдональдсом, потому что Макдональдс по-другому не переваривается. Не пью всякие там соки, я люблю компот, чай, воду, вот такое. Потом я не ем всякие чипсы, сухарики, для меня это тоже табу, я терпеть это все не могу. И, в принципе, я всегда стараюсь выбирать что-то более полезное. То есть, если я в ресторане нахожусь, я, понятное дело, заказываю салат, курочку, рыбку. Я не ем мясо, я ем только птицу и белую рыбу. И много овощей, понятное дело, много всяких именно таких более полезных вещей. Да. Когда конфетка проскочила, я себя не убиваю. Без фанатизма. Да, без фанатизма, потому что я знаю, что через 5 минут это все где-нибудь останется, потому что вот именно много занимаюсь, много энергии Многие трачу. просто делают акцент на своем питании, но забывают про активность. То есть только себя ограничивают без сладкого, без мучного, без такого, без сякого. То есть а активности вот лежат на диване и считать свои калории. То есть, я это не же... могу, я, если честно, вообще не умею считать калории. Я не знаю, хорошо это или плохо, это просто вот как есть. И у меня так бывает, что, я там на студии работаю, например, с 12 дня до часу ночи, и потом я так хочу есть, я же не буду из-за того, что после 6 нельзя есть, не буду есть, я же умру просто в таком режиме. И я нормально кушаю, просто я понимаю, что ночью я лучше съем миску салата какую-нибудь, чем там нажмусь какого-нибудь тортика, поэтому вот ежедневный выбор такой, и все. Это правильно. Следующее упражнение, давай начнем с того, как ты сидишь в планке. Сидишь? Да, стоишь, сидишь. И смотрите, обратите внимание, чтобы ваша рука и пол были перпендикулярны, чтобы все было ровненько. Опять же, попу ты не топорщишь вверх. И смотри, я, как очень тяжелый человек, начинаю прыгать. Через тебя есть. И выдох. Знаете, вроде бы стоять в планке тяжело, но когда ты понимаешь, что сверху кто-то еще прыгает, как-то становится проще ведь в этой планке. Есть. Конечно, так долго мы не пропрыгаем, все зависит от того, что насколько сильно у тебя пресс, у тебя в первую очередь пресс. Я-то могу долго пропрыгать, но все зависит от твоего упора. Пока что я еще. Да, и последнее, чем вы должны закончить вашу тренировку, это двойной планкой. Так. Двойная планка — это когда я стою в планке уже на локтях, и ты становишься сверху меня. Так, у нас тут пошла акробатика. Не больно? Нет. Отлично. То есть вес уже... Сколько ты весишь? 50. 4 килограмма. То есть ты видела, как я тряслась? Да. Это тряслась не я из-за того, что мне тяжело, хотя мне тяжело. Трясся мой пресс в первую очередь. Можно я попробую? Хотя бы Да, но я вешу больше, я 60 килограмм вешу. не страшно. А ну давай. Так, на локте лучше. На локте, потому что будет больно. Опа. О, Видишь, какая нагрузка? Сложно простоять так. класс вообще. А если, смотри, если ты опускаешься на коленки, Так. только смотри, попу ты делай ровной. Делай корпус ровный. вот так? Да. И еще ровнее. Вот так? Как-то так, да. Так, я найду. Давай. Опа. О, вот так? Пониже у меня идет. Да. Смотри, тут можно регулировать нагрузку. Если тебе совсем сложно, ты можешь стоять на коленках. Если легко, можно уже на ровных ногах, но лучше стоять на локтях, потому что... Сразу все такое. Да, в основном делают таким образом, что блин кладут на спину, но это Но легкое. это приятнее, чем блин. Симпатичнее, по крайней мере. Да, так что упражнения хотя бы сделали по 5 повторов, наверное, но они сложные. Если выполнять их побольше повторов, может быть, с небольшим отдыхом, то я думаю, это просто убийственная тренировка на пресс. Да, очень хорошая, правда. Да. Ну и у нас последний вопросик и пожелание к вам. Как ты думаешь, как побороть стеснительность девушки, которая хочет прийти в первый раз на занятия, допустим, по танцам, по фитнесу, по пилатесу, в тренажерный зал? Потому что многие девочки стесняются своей комплекции, когда они только-только начинают заниматься. Что ты им можешь пожелать?
Я им хочу пожелать, чтобы они просто брали и делали, потому что все это отговорки на самом деле. Вы же идете в зал зачем? Зачем вообще люди приходят в зал? Если бы туда приходили только идеальные люди, то, думаю, все тренажерные залы Да. мира бы закрылись, потому что я не знаю, зачем идеальным людям заниматься в тренажерном зале в принципе. Поэтому вы должны понимать, что все люди приходят туда работать над собой, они приходят что-то менять в себе. Пусть это будут даже какие-то психологические штуки, многие приходят туда развивать Да. силу воли, там, выносливость и так далее. Но они приходят работать над собой, и вам не должно быть никакого дела до того, что думают другие. Вы должны заниматься собой, потому что вы сейчас упускаете это время, сидите дома, которое вы можете потратить на то, чтобы через уже там пару месяцев прийти туда и гордиться своим телом, и смотреть на себя в зеркало и собой любоваться. Поэтому я вам желаю просто брать и делать, и ни о чем не думать. Вот эти все мысли, это скорее все-таки такие подсознательные отговорки На от того, время. чтобы не начинать что-то делать. Вставайте и работайте над собой, и тогда уже через очень короткое время, если вы будете стараться все правильно делать, вы будете гордиться собой, вы будете заходить в зал как королева просто и чувствовать себя настоящей принцессой. И я считаю, что заниматься это здорово по всем параметрам, и психологически, и физически, поэтому просто еще раз берите и делайте. Это мое любимое. Вот всегда говорят, как побороть лень? Как надо побороть? как Взять и встать. Вот так побороть лень. Я Ну, помню это это. просто совет, который у меня всегда работает, и все таки на меня смотрят, типа, ну Так и точно. есть. Поэтому так берите и делайте прямо сейчас. Да, спасибо большое тебе, Дианочка, за такие вдохновляющие слова. Я надеюсь, что моим девчонкам, моим подписчикам очень-очень понравился такой толчок мотивации. Обязательно заходите в канал на Диане, у нее очень-очень много видео, не только о бьюти-тематике, там абсолютно все, и мотивация, и путешествия, и влоги. У нее очень интересная семья, которая вдохновляет очень-очень многих. Такие девочки, принцессочки, Спасибо большое. сестрички. Ну, то есть, действительно, канал, который мне нравится, если вы интересовались. И обязательно заходите. Но мы с вами Спасибо огромное. встретимся совсем скоро. Всем удачи, пока-пока. Пока.